Всем привет, с вами Простойки. В работе у нас Q7 4M. Амортизатор у нас один стучал, второй нет, но они были жестковаты. В основном беспокоил стук клиента, потому что данные амортизаторы стучат зимой. Есть у них внутри большая болезнь всех вагов на пневме новых поколений, начиная от Touareg NF, заканчивая Q7 4M, и еще есть машинки новые, даже Q5, Audi A8 B4. Вот. Амортизатор мы полностью установили, так это выглядит. Полностью перебрали, все, что там стучало, устранили, оживили. Теперь они новые вот в таком состоянии. Теперь то есть все полностью перебирается. Как-то так, обращайтесь к нам.